привет, с вами 3D Hard Games, и сегодня мы будем строить камин, бункер-камин. Ну а мы начинаем. Сначала я переключаюсь от первого лица в видео. Переключились. Ищем поверхность ровную. Вон. Вот она. Я в творческом. Вот ровная поверхность. Ломаем яму в 3 блока в глубину, 6 блоков в ширину, 4 блока в длину. Делаем ямку такую. Выкапываем. Выкопали яму. Нам понадобится любой блок. Но так как это будет камин, а камин обычно из кирпича, мы берем кирпич. Ступеньки. Нам понадобится для механизма наблюдатель, липкий поршень, раздатчик, повторитель, красный факел, каменная кнопка, не обязательно каменная, редстоун. Сначала ставим вот так вот блоки. Так, здесь и вот здесь. На них редстоун. Вот здесь не надо ставить редстоун. Вот так вот. Здесь ставим еще один блок, и потом уже на него редстоун. Все, редстоун должен соединиться. Ставим 2 поршня и еще на них 2 поршня. Нижний ломаем. Ставим красный факел. Не сюда, вот сюда. Поршни должны активироваться. Ставим еще один липкий поршень. Он активироваться не должен. И вот так вот. Сейчас он должен активироваться. Все так. И должно быть. И сюда. Сюда. Сюда он не должен активироваться. Ставим 2 редстоуна, и он активируется. Дальше мы ставим блок сюда на красный факел, блок сюда, еще 2 блока. Точнее, не так даже, а сразу вот так вот. Так. Здесь мы проводим вот так вот. Так. Ставим еще 2 кирпича и ставим повторителя 2. Точнее, не в эту сторону, а вот в эту. Сюда мы ставим раздатчик. И сюда мы ставим раздатчик. Сюда ставим наблюдатель. Сюда ставим наблюдатель. Здесь делаем так. 2 ступени. Вот. Блок кирпича. Еще блок
кирпича. Застраиваем. Здесь тоже застраиваем. Здесь ставим тоже кирпич. Дальше мы берем, не знаю, как он называется, короче, вот этот блок из ада. Берем. Ставим 2. И в раздатчик загружаем огниво. Так. И еще одно огниво. Только уже в этот раздатчик. По одному. Теперь каменной кнопкой активируем раздатчики. Блин, свинья. Свинка, сори. Мне так надо. Не обращать внимания, то, что у нас там мясо жарится, это случайность. У нас все должно работать. Теперь мы проверяем. Ставим красный факел, все. Все. Открывается весь проход. Все так и должно быть. А здесь уже, как вы хотите, вот так вот закрываете все. Закрываете здесь. Закрываете здесь. Здесь. А сюда вот. Вот сюда. Мы ставим каменную кнопку. Кстати, вот эти кнопки мы можем убрать уже. Они нам не нужны. Здесь мы закрываем. Красный факел ломаем. Все. Ставим камин. И все. Вы в бункере. А здесь можете дом хоть сделать. Все что угодно. А когда вы нажмете вот на эти 2 кнопки, проход откроется, и вы должны будете успеть. Это единственный минус. Успеть выйти. Нажимаем на кнопку, выходим. Но сейчас! Сейчас. Сейчас я скажу. Нет, не надо, не надо, дед. Дед, не надо, дед, не надо. Дед, не надо, дед, не надо. Ну, в принципе, все. Всем... Что, как говорится? Как говорится, напомните в комментариях. Ну ладно, всем пока. Не забывайте ставить лайки и стройте камин. Всем пока.